Ну вот процесс идет. Вот здесь вот стоит вал, который я делаю. Вот она. Сделал вот эту штучку. Должна. Здесь вот она толкает вот шестерню. Вот. Ну и помимо еще лопнувшая крышка на коробке передач на нижней. Вот решил тоже заплавить между делом. А тут у них стопор сломанный. Вот сейчас я его высверливаю. Одним просверлил уже тонким. Сейчас чуть потолще высверливаю. Вот. Ну как бы так вот, пока процесс идет. Вот он такой станочек. 72-го года выпуска. Вот. Вот так вот он называется. ДТ-10М.